Центрального мікрофону я запрошу міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Вічір, добре, Арсен Борисович. Добрий вечір. Знаєте, могло бути і гірше. Це моя суб'єктивна думка, але е, спасибі за те, що протистояння політичне все-таки не вихлюпнулося на вулиці. Спасибі вашому міністерству. Спасибо, вы, вы сами, как оцениваете его работу в первом туре выборов? И, ну, звичайно, нам хочется знать про кричащие выпадки. Как я оцениваю, хорошо, но могло бы быть и лучше. Учтигаемся. Потому, потому что, с одной стороны, мы провели очень тяжелую кампанию, три месяца подготовительную, и было много у нас вопросов и дискуссий, и много превенции. С другой стороны мы закрыли огромное количество схем, которые мешали вольному волеизъявлению. И мы имели очень хороший день голосования, очень спокойный, очень четкий, без кричащих каких-то нарушений. Не значит, что нарушений не было. Не значит, что мы сейчас не видим фальсификации. Видим, и об этом, надеюсь, сегодня поговорим. Поэтому у меня такая двойственная ситуация. С одной стороны, мы хорошо провели выборы. Спасибо всем, кто участвовал. С другой стороны, Ми цю планку вже взяли. Є новий стандарт. Давайте к Ми э, в новинах ТСН дуже часто повідомляємо, та, от, особливо в день виборів, що де відбувається, що пішло не так. Скажіть, будь ласка, які випадки фіксувало МВС, ті, які, що, про які ще не сказали медіа. Ну, прежде всего, нужно говорити о, о покупке голосів, те, о чому ми говорили, в тому числі в вашей студії. Ті самі схемы, ті самі сетки. И если скажу к чести нашей, всего нашего общества, нам удалось разбить сетку за счет бюджетных средств, так называемая турбота, программа турбота, о которой много говорили журналистов, и хорошо работала полиция на превенцию, то есть элементы сетки по стране, где кандидаты платили за голоса они каким-то образом сработали. Где-то их поймали вместе с деньгами и списками, но где-то эта ситуация прошла. И мы видим сейчас по результатам голосования на некоторых участках так называемые аномальные участки. Когда вроде бы оказывается два участка, двери в двери, в 20 метрах друг от друга, а разница в них за одного из кандидатов плюс 30%. И такие ситуации есть, и это по большому счету позор. Особенно, когда это происходит в Донецкой области. Аномальные дільниці, розкажіть, будь ласка, детальніше. Аномальні дільниці це коли ви кажете, дільниці стоять двері в двері, та і от за одного кандидата дають набагато ну, вот, радикально більше да. голосів, да? вот так бывает я вам сейчас даже покажу картинку так бывает что за руку когось схопили и конечно c люди це люди які мусили сфотографувати щось и пока як це фотографирование давайте отдельно скажем угу. мы говорим теперь про аномальные э, участки вот я вам просто покажу издали эту картинку она такая длинная но очень видны красные пики да? угу. красные пики это значит что за одного кандидата на обычных участках показывают 3%, 5%, а рядом участок через 100 метров. И вдруг там голосование дает 40%, 60%, 30%. Это называется аномальные участки. Там, где срабатывает или карусель, или массовый вброс. Мы зафиксировали несколько таких ситуаций, когда бюллетени вбрасывались прямо по копачке, вот такой, неразгинающейся, и люди задерживались. Когда э, люди вбрасывали по несколько штук. И когда, наконец, выдавали бюллетени людям по фальшивым документом. То есть человек приходил не со своим паспортом, а ему выдавали, не смотрели на фотографию. И такие ситуации, к сожалению, у нас были в основном в Донецкой области. И сейчас по этому поводу есть достаточно много криминальных производств. И вот с одной стороны я вам говорю, что выборы прошли спокойно и хорошо, а с другой стороны у нас за день голосования 60 криминальных производств. Из них 42 покупка э, голосов. Донецкая Очень... область – это область, где перемогали два кандидата: Порошенко и Бойко. Да, Порошенко и Бойко. И вот, например, у нас есть один участочек – это одно из уголовных дел, где наблюдатели пожаловались в громадскую мережу опора, и те дали информацию нам, и мы сегодня изъяли оригиналы этих документов, когда на нескольких протоколах за кандидата Порошенко было 13, за кандидата Бойко было 330. А в итоге он протокол это поменялась местами в электронном. И таких случаев, казалось бы, немного, и Для они балансу. не создают Те балансующая с подібна на західній Україні. И в Львівській області є тоже аномальні участки. Угу. Добре, скажіть, що до другого туру, які ризики другого туру? Ви сказали, що будемо піднімати планку, значить? Ну, думаю, що головний ризик другого туру ми вже пройшли. Головний ризик заключався в тому, що якщо програвший кандидати, їх 37, не признают результатов первого тура и начнутся какие-то апелли, апелли, апеллирования к обществу, начнутся массовые беспорядки и начнется такой себе хаос. Мы видим, что хватило цивилизованности и хватило разума у наших политиков для того, чтобы признать результаты выборов, даже несмотря на вот такие вот нарушения, о которых я сейчас говорил. И мы спокойно сейчас, если это можно назвать покоем, рассматриваем двух кандидатов, готовимся ко второму туру. Механизм подготовки правоохранительной системы таков, что я уверен, мы проведем второй тур законно и четко. Никаких сомнений. Перед вашим відомством новий виклик це дебати на стадіоні «Олімпійський». Мені важко уявити, як вони проходитимуться ультра Спарашенка проти Ультра Зеленського, чесно кажучи, дуже багато і фото жаб вже в соцмережах обговорення яскраві, не без гумору, що називається, не без отрути та відбуваються. ваше відомство як воно буде дотримувати порядок під час дебатів на стадіоні НСК Олімпійський? Ну, когда будет решение такое о том, что дебаты будут проходить, например, на НСК на, на Олимпийский, то мы, безусловно, обеспечим порядок. Слава Богу, мы проводили и э, финал Лиги Чемпионов, и матчи сборной, и были отчаянные противостояния. Но я позволю себе немножко отклониться от министра в сторону политика, чуть-чуть, не нарушая закона, и скажу вам, что... У вас политическая посада, вы можете да, себе дозволить. Да, но я взял себе планку. Сто дней молчу о предпочтениях на выборах и потерплю еще немножко. Но здесь хочу сказать, что вы очень четко сказали. Две группы фанатов на стадионе. Что это такое? Это разделение страны. Поэтому очень важно, я говорю еще о одном риске, который у нас есть. И обращаюсь тут к нашим кандидатам. Давайте не разворачивать эту спираль. Кто против меня, тут агент Кремля. Кто не за меня, тут адепт старого. Это очень опасная ситуация. Но главное, что нужно знать, вы меня простите, мы обеспечим абсолютную безопасность на этих выборах, в том числе и на дебатах. Это загрозливая ситуация, и она уже на поле, Арсен Борисович. Потому Ой. что это пока что очень мусуется в соцмережах. Там вороги, там выдаление с друзей, там это, что называется, квітне махровым цветом, понимаете? Я напомню вам 2005 год, 2004 год, когда была в ходу карта Украины с тремя сортами людей, мы уже похоже... близко до этого перешли, дорогие. Да, и я поэтому говорю, что тем мне обиднее, что основные нарушения сейчас происходят в Донецкой области. Потому что мы к этому возвращаемся. Я уже вижу э, э, в прессе подметные статьи, которые распространяются. Э, этот еврей, этот недостаточно украинец, а тот молдаванин, а этот вообще с русскими корнями. Это, это безобразная ситуация. чего э, вы Що ви хочете почути від кандидатів на цих дебатах? Тому що з одним з кандидатів вам доведеться працювати мінімум до парламентських виборів. Я думаю, що дуже важливо не то, що я хочу знати, тому що Ні, це я... важливо. Я... У нас міністр в кої та вік, і ми хочемо почути вашу позицію. Я много раз говорив і повторюсь. Я бачу, uh, що президент візіонер. Він може дати uh, візію для людей. Основные направления. Мне не интересно читает ли новый президент баланс нефти-газа или баланс ресурсов. Мне очень важно, чтобы он задал планку движения страны, настроение движения, символы движения. Вот это для меня главное. И я думаю, что для меня дебаты бы уместились, наверное, в 15 минут, где они сказали главные вещи. Вы верите в нокаут после выборов? после, а... после дебатов? Нет, не верю. Я, я думаю, что большинство из нас примерно понимают уже о своем выборе. Вопрос только в том, чтобы убедиться. А потом только що, тому щоб отримати аргументи дополнительные. і для себя, і для тих, хто Арсен Борисович, слова вашої радника Антона Геращенка викликали бурхливу реакцію суспільства про те, що далі цитати: якщо хоч один офіцер заявить про те, що не буде сприймати накази нового президента, він одразу передається військовому трибуналу, бо військові дають присягу не Порошенку, а народу України. Кінець цитати ваша реакція Це вертикальний порядок, який в країні. Ми страна воююща. Поэтому здесь у нас есть особый порядок. Рассуждать будем в тылу. В боях и в острых ситуациях мы должны подчиняться командам. Так было всегда и во всех острых ситуациях. Арсен Борисович, такое запрос. И в раз мы уже говорили про это. Васильків, Київська область, до нас звертається Це озокрема, мій район Київської. Абсолютно області. правильно. До нас, зокрема, звертається Андрій Шевченко, активіст місцевий. Він е, пише наступне, що 25, 25 лютого цього року була порушена кримінальна справа стосовно підкупу виборців по програмі Турбота. Е, на сьогодні головні фігуранти цієї схеми не затримані та на свободі. І в другому турі знову будуть скуповувати голоси, чому не вручені е, підозри. Я дякую за запытание. Вы хорошо знаете о том, что программа Турбота остановилась и не работала ни в Киеве, ни в Одессе, но в некоторых маленьких городах сработала. Так, например, в Василькове, где выплаты были в январе и в феврале, и затем пытались продолжить дальше, но этого не произошло. Как раз сегодня проходили очень активные следственные действия в Василькове. У нас, к сожалению, допрашивается по этому делу в Василькове разосланные повестки полторы тысячи человек, Сегодня происходили допросы и уточнения ситуации в отделе социального обеспечения. Речь шла о том, что допрашивался и еще будет дополнительно допрашиваться мэр города, секретарь совета и так дальше. Я думаю, что это не слишком хороший фон для действий местной власти. И вопрос, будут ли они делать ту же схему, заключается в том, что по этому делу выдадут им до второго тура і послі. А я думаю, так що ні один здравий человек при таких обстательствах не продовжить своєї діяльності. Дякую, Арсен Дорисович, А тепер включаємо режим щиро, навіть дуже щиро. Відповідаємо на наступні запитання: як змінилися ваші стосунки з президентом після того, як ви заявили про те, що відомство буде дотримуватися нейтралітету? А багато хто в цій країні звинувати вас в тому, що ви все ж таки підіграєте кандидату Тимошенко? ну, тут надо определиться, кому я подыгрываю. Потому что когда мы возбудили дело по нападению на Гриценко, мне сказали, ты подыгрываешь Гриценко. Когда мы пресекали ситуацию по митингам Тимошенко, когда там пытались ее облить краской красной, то сказали, что ты играешь с Тимошенко, и ты встречаешься с ней. А теперь меня обвиняют, что я подыгрываю Зеленскому. Вопрос в том, что борьба с фальсификацией на выборах, это всегда борьба с властью. Надо сказать правду. И мы, когда Предотвращаем те или иные схемы, предотвращаем возможности чиновников. И это правда так. С президентом у меня сейчас отношения через администрацию президента. Мы с ним практически не видимся. И я делаю свою работу, он делает свою. И какие эмоции сейчас пануют на владных погрубах? В режиме щиро, дуже щиро. Да, в режиме полной откровенности. В Министерстве внутренних дел есть, есть такая удовлетворенность от того, что мы сделали на первом этапе есть спокойствие. Да? И если хотите, полицейские даже кайфуют от такой своей миссии, что они не должны обслуживать какие-то провладные ситуации. И они могут четко выполнять свою работу. Но у нас есть проблемы. Какие, например, проблемы? Например, около 40% полицейских, которые обслуживали по участкам всю ночь и весь день, не смогли проголосовать, не успели оформить открепительные талоны, вот эти так называемые, переписать себя в реестре. Мы сейчас этим занимаемся. И еще мы реагируем на то, что наши полицейские сутки, ночующие на участках, не могли нормально отдыхать там. И теперь мы тоже это думаем, как, чтобы они там были с раскладушками. И еще мы думаем о том, чтобы мужчина полицейский не ночевал с девушкой полицейской в закрытом участке, Потому что мы получили, вас потому что мы получили В жалобы, відверто. потому что мы получили жалобы от восьми мам, что почему моя дочь ночует не дома. И это такая смешная, курьезная ситуация, и это очень хороший сигнал, потому что мы обсуждаем это, а не какие-то крупные преступления. Ну да. Повертаемся до более серьезных вещей. Народний фронт, політична сила, до якої належите ви, наче поділився на тому що частина підтримує діючого президента, частина виступає конкретно за Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи означає це розкол Народного фронту? Я думаю, що сила Народного фронту, а, в тому, що ми завжди стояли не за персоналі, а за принципи. Сколько б нас не обвиняли в тому, що ми підіграємо одному чи другому, вопрос в тому, а, які принципи стоять за цим чоловіком. И это очень важно. Дальше это вопрос персональных оценок. Народный фронт ни одного из кандидатов не поддерживает на этих выборах. Отдельные люди могут высказаться в адрес одного или второго. Я со своими эмоциями подожду до, 20, до подсчета голосов, и потом тоже буду выступать как более свободная политическая фигура. Потому что хочешь не хочешь, министр внутренних дел так или иначе вертикален с национальной полицией и с другими организациями МВД. Поэтому я буду нейтрален. Ви зараз можете сказати, від кого з цих двох, які вже зараз в другий тур пройшли, ви готові отримати і погодитися на пропозицію продовжити роботу на посаді міністра внутрішніх справ? Ну, це буде так і лінича агітація, Наталі. Я від цього питання, Простите мене. добре. Розкажіть про свої таємні амбіції. Можливо, ви хочете бути не лише міністром внутрішніх справ і не тільки або зовсім не міністром внутрішніх справ? Це перше питання. І друге. ваши политические амбиции на парламентских выборах. Моя тайная амбиция заключается в том, чтобы мы очень четко завершили эту выборную кампанию, и международные наблюдатели и наши внутренние граждане сказали: хорошо, не идеально, но молодцы. Вот это моя суперамбиция. И это амбиция уважения полицейских к себе и гвардейцев и ДСНСников. Что касается избирательной кампании, то э, компетентные специалисты э, которые не только говорят, как, что нам нужно прийти из точки А в точку Б, а конкретно знают, как пройти из точки А в точку Б, всегда востребованы, всегда нужны. И вот на этом будет базироваться амбиция Народного фронта. Арсен Борисович на попередній програмі це якраз було перед виборами. Ми включали пана Білецького, і я його просила в неділю бути просто виборцями його політичну силу. Та що власне і відбулося, а зараз знову розкручується по соціальних мережах власне про участь двох таких яких називають радикальних сил: це Нацкорпус і Січ. В втором туре выборов. Скажите, будь ласка, чи, э, є у вас э, ну, определенная коммуникация между с этими силами, да? И как вы смотрите на застосування их разными политиками в выборочном процессе? Это наша привычка нашего політику последнего времени, как последнему аргументу прибегать к таким эскалациям радикальным. Но я вам скажу следующее, что э, я не вижу угроз от народного, от, от господи, национальных от, дружин. от национальных дружин и национального корпуса. И э, позиция Белецкого здесь достаточно ясна. И мы проводили с ним встречу, в том числе и с точки зрения их позиций на, по обеспечению э, выборов без давления. И я не думаю, что у организации СИЧ достаточно сил или э, желаний дестабилизировать ситуацию. Это небольшие радикальные группы на каждой из которых у нас хватает государственного аппарата воздействия и очень быстрого аппарата. И я думаю, что вы увидите, не, не будет ни одного инцидента и в момент второго выбора. Вы можете рассказать о вот, чувстве бойцов, возможно, вы с ними здесь э, своими общались, когда по той и по той бік стоят люди, которые в шансах разом ели буханку хлеба? Ну, вы же видели голосование э, на передке, какое было, практически поделившееся по поровну. И это, это обычная жизнь. И тут очень важно уважать мнение другого, опять же, не делиться там. Если ты голосуешь не за меня, ты — агент Москвы. А если ты не за меня, то ты просто агент Свинорчука. Это, это подлые сравнения. И очень важно здесь нам не расколоть страну. Ребята, понимаете, есть же, есть же настоящее горе, настоящие эмоции. У нас убили бойцов недавно. Вот сегодня там в Харькове хранили харьковчанку, достаточно известного волонтера, девушку, значит, у которой были очень жаркие дискуссии с ее противниками. Я представляю чувство тех ребят, которые нападали на нее за ее позицию. А сегодня ее нет, потому что она погибла под снарядами. Да, Червона. О, Червона. Да, Яна. Да, и это, это, это настоящие ценности. В Одессе. Негодяй добивал нашего, нашего молодого гвардейца, когда того сбила машина. Это настоящие эмоции. Вот вокруг этого нужно сплотиться. Здесь нужно уважать мнение друг друга. И политика это компромисс. Давайте я... найдем компромисс. Я начинала вот эту программу з... за кулисами с того, что я сказала. Я от не могла раньше себе уявить, что журналисты будут аккредитовываться на сдачу анализов кандидатам в президенты Украины. Скажи, будь ласка, ваши эмоции с этого привода. Знаете, мне это напомнил один старый классический фильм. Он назывался Фантастический, Гад так и назывался он. Там, в будущем, в далеком будущем, человек мог стать кем-то, только если у него брали анализ ДНК. Если он качественный, значит все, ты проходи и летаешь в космос. А если нет, то ты годишься только в уборщике. Вот мы до этого маразма доходим. Что значит анализы? Что значит такой уровень? Где, как, кровь. Из чего кровь состоит. Это, это не то, что я хотел бы слышать от кандидатов, короче говоря. И я считаю, что то, что они делают сейчас, обмениваясь роликами друг против друга и имея риторику, это прямо нарушает закон Украины. Потому что агитация на второй тур может начаться только тогда, когда будут подведены итоги первого. Ну, то есть на уровне 10 числа, наверное. Да. А сейчас это тоже. И мы как бы на это смотрим, так, знаете, чуть-чуть. А это не так хорошо. Ну, Дякую, Арсен Борисович, я хотел бы сказать одну важную вещь. Вы знаете, мы закончили первый этап выборов, и там у нас были несколько кандидатов, которые не попали во второй тур, но которые провели абсолютно честную, безукоризненную кампанию с точки зрения орг вот этих вопросов. И, и я хотел бы этих людей назвать. Это и Анатолий Гриценко, это и Олег Лешко, это и Владимир Зеленский. По этим людям у меня в моих кондуитах минимум нарушений минимум нарушений. Олег, правда, потом отметился в день голосования вместе там, с другими кандидатами депутатами. все так визначився, да. Да, но вот этим людям надо отдать должное. Они не применяли схематоза. Это очень важно. Дякую, Арсен Борисович. Спасибо. Спасибо. Спасибо Министр внутренних справ Украины Арсен Борисович. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Авако. Спасибо величественно. Вы можете проходить сюда, туда. Дякую. У нас маленькая реклама, и далее мы продолжим обговорювати не анализы. Спасибо.